Всем привет! Сегодня я вам буду озвучивать по шаранутому космосу. Ну, поехали. Кстати, скоро новая серия. Пожалуйста, мистер Сферический, отметь это видео. Вау! Посмотри, я держу Землю. Что тут происходит? У меня есть питомец. Титан. Мой ребенок. Я не той ребенок. А кто это на моем голове? И что я держу? Водовак. Эй, зырите, подпишись на канал. Ладно, подпишусь, не буду смотреть. Ладно. Что с тобой? Не пойму. Как стрёмно. У меня сейчас лицо пропадет. Ой. Что если бы солнце бы вселился в... Ну, вы поняли, Урана. Ага, смотри, кого я держу. Вау, мой брат. Юпи, юп. Ха-ха-ха. Ва. Какие же милые котики. А на самом деле разрушают, делают что-то странное, больше страдают и все. И психи. Если бы солнце вселилось бы в Урана, другая версия. Ха-ха! Я управляю всем планетам. Что тут происходит? У меня есть еще другие. Смотри, какой у меня сын. Ну и понятно. Ха-ха! Глаз! Смотри, кого я держу, а? Вспоминаешь? Мяу. Ну хотя бы ты скажи что-нибудь. Лицо, да удена. Как выглядит Земля в нашем мире? А как выглядит Земля по шаранутому космосу? Я предпочитаю ночью. А как выглядела бы Земля в Катином космосе? Кстати, мне скоро выйдет анимация по... Ну, не анимация, а картинки, а разговорчивые картинки, так что можно сказать то, что... Это не анимация, ладно. Космос, ладно, хорошо. Как милый котик. А как бы Земля не бы. Ну, мне тут не уютно. Можно побольше стать Земля? Надо отстать от Земли. Просто ты всегда он занимает от тебя время. Нет, не надо трогать. Не надо. Доброе утро, другая луна. Хочу посмотреть твою попочку. Я тебе желаю счастья и здоровья, чтоб ты сдох. Ну что делать, земляне? Что, спокойно? О, они успокоились. Это так плачуще. Ох, пора поспать. Скучно. Брать оружие.